Базар на ноль и просто сразись со мной. Скажи, почему ты так хочешь сразиться со мной? Тренируемся для драк? Типа того, можешь называть это тренировочкой. Для тебя тренировка. Для меня? Именно так, для тебя. Так что, начнем? Стоп. Подожди. Чуть на тебя не похоже. Ты ведешь себя не так, как все, кого я знаю. Начинаешь драку, только встретившись. С этого момента мы будем базарить кулаками. Чихару, я ценю, что ты согласился стать моим спарринг-партнером, но ты чертовски слаб.